Сегодня у нас 8 августа 2021 года. Последний раз делаю обзор по дыням, потому что дынь остается все меньше. И многие я уже знаю на вкус и могу сказать, стоит ли их сажать. Вот первая растет у нас Порто-Альто. Что могу сказать? Выросла одна дыня, очень большая, килограмм, наверное, на 4 точно. Листики у нее пока еще практически не заболевшие. Появились желтые пятнышки, но слабо. Вот на вкус ее сказать пока не могу, потому что Порто-Альто одна, и мы ее еще не пробовали. Она еще не пахнет и от плодоножки не оторвалась. Следующая дынька — это сахарный налив. Сахарный налив заболела и дала на данный момент, это 8 августа, одну вот такую дыньку, которую я вот тут перекладываю с места на место. Ну, я не знаю. Вот она. Вот верхняя это сахарный налив. Надо будет это положить. То есть неурожайности, не знаю. Мы еще, конечно же, ее не попробовали, но на данный момент пока я ее не рекомендую, этот сахарный налив. Потом у нас идет дынька ананас. Ананас у нас была одна дынька. Вот, она была очень вкусная. Вот, но вот я смотрю, вот тут еще две дыньки. Но они не ананас. То есть у нас была одна дынька, очень вкусная, килограмма на 1,5 она была, мягкая внутри, сочная, сладкая, но только одна. А следом растет рекордсмен, который я буду сажать и рекомендую сажать всем. Это КС-6147 гибрид. Он по вкусу вылитый ананас, то есть он внутри тоже мягкий, сочный. Такая мякоть, которая придавливаешь и языком раздавливается. То есть для тех, у кого слабые зубы, очень подходит, или слабый желудок. То есть КС-6147 мы сорвали одну дыню, большую, на 3 килограмма она была с лишним, и вот две еще подрастают. То есть КС-6147 прекрасная дыня, обязательно будем ее сажать. У нее большой вкус. Можно, наверное, часть уже убрать. Пусть растет. Очень плетистое растение. Следующая дыня Реймель. Посадила я ее, как и Порто-Альто, для эксперимента. Вот эта Реймель, она никогда я ее не пробовала. Дала она тоже только одну дыню, но такую крупненькую, тоже, наверное, меньше, чем Порто-Альто. Ну, наверное, килограмма на 3 она, наверное, будет. Кстати, по поводу листвы, вот у ананаса были очень слабые стебельки, и где-то там внизу, но сильно она не заболела. У КС-6147 болезни практически нет, вот листья практически здоровы. Ремель тоже более-менее, только вот белые пятнышки пошли, это 8 августа уже, заметим на минуточку. Потом после Ремель у нас растет опять КС-6147, и вот здесь только один плод, плод большой. То есть он тоже будет килограмма на 4. Он такой, легко определить, когда он поспеет, он желтеет. То есть я переживала, как определить, поспел он или не поспел, но теперь понимаю, что он пожелтеет. Следующее растет, ананас, который у нас, к сожалению, пропала. Подвой пропал. Дыни все пропали с подвоями. Дыни остались только без подвоев. Поэтому прививать дыни я больше не буду. Вот. И следующее у нас растет дынька Дакара. Дынька Дакара, наверное, чемпионка среди дынь, но поскольку я еще ее не попробовала, на данный момент не могу сказать, насколько она вкусная. У нее, конечно, вот листиками полная проблемка, скажем так.
У нее 3 больших плода. Вот лежат в люльках. Действительно, они большие. Верхний, наверное, килограмма 2 и нижний килограмма 3. Ну, судя по тому, как я уже срывала. Но пока они хоть и пожелтели, но пока без запаха, поэтому рвать пока не могу. Поэтому на вкус не могу сказать, но тем не менее по урожайности мне очень понравилось. И потом здесь после Дакара растет дынька Кредо. Дынька Кредо тоже похожа на КС-6147. У нее получается 2 вот таких плодика. Листва пока еще живая, целая. То есть на этом ряду только у Дакара листва пропала, вот, пропадает. Вот. Так, ну по вкусу Кредо тоже сказать не могу, но по урожайности неплохо. 2 дыньки это неплохо. Теперь перейдем на другую сторону. Вот, по другой стороне, получается, по западной, это восточная была сторона, это западная сторона. Растет первая дынька грунтовая ранняя. Вот эта дынька мне тоже очень понравилась. У нее один мы уже сорвали плодик, вот лежит второй, вот там лежит третий, такой еще не покраснел, не пожелтел, не покраснел. И вот я так подозреваю, что это ее же, потому что проверила, значит, у нее тоже растет, она тоже растет от первого куста. То есть вот этот первый куст, он, конечно, был на солнышке, ему было больше всего внимания, но 4 вот такие дыньки. Каждая мы вчера взвешивали килограмма, ну, около 2, там около 700, что ли. Вот. Но 4 дыни это прилично. На вкус у нее плотная, сладкая, сочная мякоть, но именно плотная. Для кому нравятся плотные сорта. Вот. Если у КС-6147 мякоть такая желтая, оранжевая даже, то у грунтовой ранней мякоть белая-белая. Но дети у меня сказали, что им очень понравилось. То есть 2 сорта, которые мы точно будем сажать в следующем году, это КС-6147 и грунтовая ранняя. Листва у нее, конечно, подболела уже. Верхняя еще более-менее, нижняя подболела. Но не критично, потому что следующая растет дыня Карамель, которая, в принципе, хорошая дыня. Мне всегда нравилась. Но у нее 2 вот таких маленьких плода. Я даже не знаю, сколько здесь будет. Они на килограмм потянут или нет. Вот там сверху еще что-то маленькое. Вот. То есть, мне кажется, они вообще по полкило. Хотя дыня вкусная. Вот. Это дыня сорт Карамель. Но у нее плоды маленькие. Листики уже подболели. Не сильно, но подболели на 8 августа. Я ее пробовала в прошлом году. Карамель была, мне понравилась. Вкусная, сладкая. Но сажать, наверное, не буду, потому что вот сравнить вот этот сорт, это Карамель. Да, вот моя рука. И вот рядом сорт, то, что я собираюсь сажать. Вот. Странно. Так, надо посмотреть. Написано у меня, что это сорт Биджоу. Дала она 2 дыньки. Одна вот такая уже желтая, очень похожа на КС-6147. Я даже думала, что это она же дала сюда просто плеть. Вторая такая маленькая. Но когда буду срывать, можно, конечно, посмотреть. Но не видно, чтобы сюда плеть шла. То есть я читала, что биджоур кому-то не понравилось, дыня невкусная. Но биджоур я не попробовала еще, поэтому сказать не могу. Но по урожайности 2 дыньки это неплохо. И крупная. Так, дальше идет КС-7049. Это вот такие яблочки. Они такие порепанные. Я перепутала их с айкидо, потому что айкидо растут рядом. И айкидо у нас не порепанные. Вот. В айкидо тут сплошной лес. Тут этих яблочек вот очень много. Они небольшие, кило с небольшим. Но в этом году почему-то айкидо оказалась не очень сладкая. У нее была самая первая дыня, которую мы ели. И она была
лежала она внизу, она была очень крупная. То есть айкидо, наверное, все-таки я буду сажать, потому что проверенный сорт. У нее много идет плодов. Вот, и эти плоды вкусные, но не очень сладкие. То есть странно, потому что в прошлом году она была сладкая. Почему? Что и в этом году было не так, не знаю. Так, значит, все-таки К-6147 у меня завязалось две вот такие дыньки, где-то по килограмму они. Вот так поднять, если одна побольше, одна чуть поменьше. И все-таки мы их еще не пробовали. Есть вот чуть повыше еще дыньки. Не знаю, пойдут они или нет. Вот еще третья. КС-6147. То есть я их еще не попробовала. КС-7049 перепутала. КС-7049, они по урожайности вроде бы ничего. Хотя и не крупные. Но по вкусу не знаю. А вот это все растет. Это айкидо. А здесь у меня айкидо 2 куста. И на 2 кустах, потому что они переплелись, сказать, какая из них где, я не знаю. Но вот начала трескаться. Вот это надо сегодня уже снять. Хотя и не поливаю уже 2 недели. Вот 2, 3, 4 дыньки. Я дыньки пытаюсь посчитать. А вот на этой. Ну и 5-ю, которую сорвали. То есть 5 дынек у них на 2. Ну, айкидо, дынька хорошая, но не очень сладкая, повторяюсь я. Дальше у нас растет дынька ирокез. На ней 2 вот такие приличные дыньки. Наверное, я даже не знаю, сажать ее или нет. Подумаю. Она очень понравилась родителям. Она очень мягкая. Получилось так, что на прошлой неделе она была очень зеленая. Странно, у айкидо, кстати, попортились листики. Вот на айкидо у нее попортились листики. Так, а это у нас ирокез. Ирокез, он такой интересный, он немножко ребристый. У него мякоть еще более мягкая и сочная. То есть ее чуть ли не можно пить, потому что она как таковая не плотная совсем. Кто такие дыни любит, у них шкурка причем плотная, но она тоненькая. Тонюсенькая, совсем тонюсенькая. А дальше идет все оранжевая такая мякоть, много карантина в ней, но очень сочная, очень нежная, очень сладкая. И вот 2 такие дыньки. Одну, получается, в прошлые выходные были обе вот зеленые-зеленые, а в эти выходные я пришла, и одна оказалась, что уже отделилась от плодоножки, и уже там даже завелись мушки. И начала она портиться. Ну, не знаю, свойство это дыни такое, почему она начала портиться, или с чем-то это было связано еще, не могу сказать. Ну, в принципе, куст небольшой. На этом кусте вот 2 стебелька росло. Вот интересно, пускала по 2 стебелька у дынь. Но бывало так, что на одном стебле растет 2-3 дыни, а на другом ни одной. Вот почему так, не знаю. Так, после этого идет опять биджур. И здесь биджур у нас... Так, нет, стоп. Канталупа. После ирокеза идет канталупа. Биджур последняя. Канталупа, они кругленькие. Вот на одном получается у нас 2 канталупины. Одна начинает желтеть вот на 8 августа, одна еще совсем зелененькая. Ну, канталупа внутри напоминает ирокез, но может быть более плотная. Посмотрим. Вот. И последняя биджур, которую мне сказали, что она невкусная. Ну вот, посмотрим, пусть она вкусная, невкусная. Потому что на ней, в принципе, как-то ей очень мало места было, жизненного пространства. Тут бочка стоит, и вот она дала всего 1 дыньку, и ту небольшую. Но с другой стороны, вот там биджур, там 2 дыни. В начале 2 дыньки небольшие. Вот такие дыньки у нас на 8 августа. Вот такой получается обзор. Вот. Теперь я точно знаю, какие дыньки я буду сажать, какие не буду сажать.
Что теперь? Лишние я вчера пообрезала на арбузах, на дынях обрезать пока не хочу. На улице дождик идет. Я вчера побрызгала виноград, побрызгала все монофосфатом калия. И вот слышно, капает дождичек. Ну, может, за ночь что-то и впиталось. Дождик небольшой, может быть, не все смоется. Вот такие дыньки. Потому что теперь мы будем только их снимать и снимать. Буду взвешивать, показывать на разрезе. То есть теплицу уже показывать смысла особого нету. Но сейчас она выглядит вот так. Очень приличный урожай в 2021 году в сезоне. Я довольна. Я думаю, что все мои домочадцы тоже довольны. Вот. Вначале, конечно, я дыньки поливала. В конце вот сейчас уже 2 недели не поливаю. 3 уже недели не поливаю. Поливаю, вот, выливаю 2 ведра. 2-3 5-литровых ведра. Вот вчера не полила. 1 раз в неделю. 2-3 5-литровых ряда. Вот на эти 20 штук 1 раз в неделю. Питу я поливаю или золой, добавляю, или гумат. Надо найти гумат, полить гуматом. Потому что прошлые 2 раза поливала золой с лимонной кислотой. Вот такие замечательные дыньки. Всем удачи, всем хороших урожаев.